Доброе утро, друзья. Утреннее шоу «Барабан». Сегодня мы говорим про чистоту. Чистота на планете, чистота дома и чистота еще и по фэн-шую, насколько я знаю, тоже такое бывает. На самом деле дома скапливается часто очень много хлама, который действительно засоряет энергию, как говорят специалисты фэн-шуй, и от него просто необходимо избавляться. В общем, как дома все организовать по фэн-шую и избавиться от ненужных вещей, чтобы... И вообще я предлагаю поговорить, что такое фэн-шуй, потому что многие просто это используют как русскую народную уже поговорку. А в чем заключается вообще, назовем так, это идеология, или в чем состоит фэн-шуй, как раз и предлагаю поговорить со специалистом, с нашим утренним гостем. Сегодня у нас в гостях Алена Пшеничникова, фэн-шуй-консультант. Алена, доброе утро. Доброе утро. Все ли правильно стоит на столе? Первый вопрос. Все ли по фэн-шую? Да. Все по фэншую. Ну, хорошо. Не переживайте. Мы работаем над этим. На самом деле мы сегодня говорим о том, что важно сохранять чистоту и порядок не только в нашей окружающей среде, на природе, но и дома, конечно же, в первую очередь в том месте, где ты живешь. И вот многие страдают такой привычкой, как захламлять квартиру, то есть собирают какие-то ненужные вещи, которые, может быть, жалко выкинуть, Ой, которые о чем-то напоминают, да, то есть они все это скапливают, складывают. Вот с точки зрения фэн-шуй это все-таки вредно, и что делать в таком случае, если очень много Прямо честно, таких вещей? глядя в глаза тому человеку, который хранит школьный дневник, до сих пор жалко выкинуть. Там наклейка Отличником был. Нет. Поэтому Нет. вообще фэн-шуй это на самом деле такой основной вопрос, про который мы все время клиентам рассказываем, о том, что вообще нельзя хранить вещи, которыми вы не пользуетесь больше года. То есть если вы к ним больше года не прикасались, не открывали шкафы, не вытаскивали, не пользовались этой вещью, то лучше, конечно, ее выбросить или отдать, подарить на благотворительность, кому-то она пригодится. Это качество вещей. Да, Но это не касается же фотоальбомов или каких-то таких вещей, которые там передаются по наследству, нет. да? То есть... Да. Это то есть просто вещи, которыми мы пользуемся. Здесь тогда сразу такой вопрос. Касаемо предметов гардероба, часто так бывает, даже у меня и у моих знакомых девушек такое бывает, что я, допустим, подожди, не перебивай, не ношу какую-то вещь, я ее убираю из шкафа, допустим, она у меня лежит где-нибудь, а потом я про нее вспоминаю через, допустим, год, два, три, и мода на нее возвращается, я ее снова надеваю. Вот здесь все-таки стоит ли избавляться от этих Подождите, вещей? я уже начинаю избавляться от шарфа, который больше 2,5 лет. Тут Что нужно сказать? Тут уже Прощай? по собственному усмотрению. Почему? Потому что там все равно вы, когда перебираете, можете перебирать эти вещи, все равно наводите какой-то порядок в гардеробе, да, чтобы это было удобно, да, пользоваться. Поэтому это по усмотрению. Мы говорим все-таки о таких вещах, когда люди, знаете, не пользуются, допустим, техникой и больше никогда пользоваться ей не будут, старый факс не могут выкинуть годами. Он стоит, и А он пыль собирает, стоит, и и так пыль далее. собирает, да. Вот. Причем это же делается еще как? Все это под кровать запихивают, места Вот. нет. Кстати, вот это интересный вопрос. Пылесос, да. Даже если мы Ну, вот что-то все-таки вещи неправильно куда-то меня убираем, понял. почему нельзя складывать все это под кровать? Куда вообще можно убирать ненужные вещи, которые временно нам, допустим, не нужны? Если вот совсем жалко выкинуть, как Игорю дневник. Вот что сделать с этими вещами? Обустраивать хорошие места хранения, удобные, Где можно продуваемые. хранить? У меня Квартире? негде уже хранить, честно. Все. Чем меньше их будет, этих мест хранения, тем лучше. То есть, Вот. Ну, хорошо, априори, хороший- заезжая в новую квартиру, чем меньше антресолей всяких, тем... Но согласитесь, когда там появляется больше мебели, все равно не так комфортно Обжимаешься. становится. Чем больше мебели, мне кажется, там меньше воздуха, меньше пространства, меньше этой энергии циркулирует. Вот, поэтому северо-восточный сектор у нас используется для таких вот вещей, для хранения, потому что энергия этого сектора, она предполагает то, чтобы там можно было что-то хранить, потому что хранение – это у нас энергия Земли, и северо-восточный сектор как раз она очень хорошо подпитывает. Слушайте, Алена, у меня банальный вопрос, наверное, вам его часто задают, но я не могу его не задать, потому что раз я хочу задать, значит, наши телезрители точно. Попробуй. Что касается санузлов в ванных комнатах, говорят, надо там крышку закрывать, вот, на самом, грубо говоря, седалище, да, ванная шторка должна быть закрыта, иначе деньги уходят. Вообще есть какие-то такие вот
с точки зрения фэн-шуя к санузлам тоже, или, не знаю, бритву нельзя класть. Ну, санузел достаточно такой важный объект на самом деле. Мы там потому очень что много времени на самом деле проводим. Там. и через него Как мать уходит природа. много энергии Ну. из квартиры. Практически вся энергия, она заходит через двери, окна, а выходит через санузел. Тот сектор, в котором будет находиться санузел, Он будет страдать? он будет очень сильно страдать, да. И тут уже не речь там о крышке или там закрыто. Мой друг чуть не убил. Да. Я прям, что? Ну, вы знаете, просто про фэн-шуй очень много вот таких вот баек ходит. Я думаю, это китайцы. Заговор сделали, чтобы люди не расчухали, что это за такое направление. А что это Оно такое, кстати, серьезное. да? Ну, Что такое вообще фэн-шуй? Все говорят, ой, это не по фэн-шую, вот я сейчас кошечку поставлю с лапкой, вот так, у меня деньги будут и так далее. Вот-вот. Вот это вообще вот это Ой, лапка направление. сломалась. Лапка Всё, сломалась. Кошечка это... не Батарейка помню. кончилась? Или И просто... всё. Да, это, знаете, китайский фольклор вообще. И я думаю, что это, мне кажется, больше все-таки сделано было для отвлечения внимания, чтобы люди не до конца поняли, что вообще там действительно, что такое есть. там? Мгм. Нет, потому Вот, что потому фэн-шуй, что- мне кажется, это, извините, что перебила, настолько, ну, реально, и если который правильный фэн-шуй, который действительно по фэн-шую, по каким-то учениям дает результат. И даже много примеров, и в том числе в политике, когда люди пользуются услугами фэн-шуй-консультантов и добиваются больших успехов благодаря тому, что правильно как-то Вот своей я это, энергией да, Я про распоряжаются. что и спрашиваю, да, вот что это вообще такое фэн-шуй? Фэн-шуй, да, два слова. Как инь-янь, фэн-шуй. Управление энергией. Ага. Управление энергией через правильное выстраивание фасада здания, через правильную ориентацию, через отслеживание временных изменений энергии. То есть это применяемо не только в взаимоотношениях, в строительстве, везде. То есть везде, где есть энергия, она есть везде. Я, знаете, вспомнила тут нынче, хотела пример просто привести, влияние фэн-шуя. Ага. Есть такое понятие смена энергии годовых. И вот у нас был, допустим, в Российской Федерации какой-то хороший период, да, а потом начался период, ну, так сказать, не очень хороший. И в фэн-шуе они так, период хороший, период плохой, и он длится по нескольким годам. Вот. И на 2014 год наш основной, так сказать, дом правительства в Российской Федерации прилетела звезда грабежа. Что произошло в 2014 году? Доллар обесценился в 2 раза. И почему-то совпало именно вот с этой энергией, с этими влияниями. Странно, для кого-то может быть. То есть, А если, допустим, с точки зрения вот фэн-шуя всё- фундаментального, там все прям по плану идет. Вот так. Слушай. Ну хорошо, Интересно. тогда сразу такой вопрос. С точки зрения фэн-шуя фундаментального на 2018 год, какая звезда-то прилетит? Ожидается ли что-нибудь такое, какие-нибудь благоприятные периоды или, может быть, что-то нужно важное сделать или наоборот не сделать? Ну, это смотря из того, что вы будете применять. Вот, например, если вы хотите решить, допустим, какие-то рабочие вопросы, да, вы можете в 2018 году использовать юго-западный сектор, потому что там поселилась такая энергия специальная, которая позволяет выполнять вам планы, которая позволяет вам реализовывать все планы. Вот, у нас всего 2 сектора в 2018 году такие благоприятные. Все остальное нужно Юго-западный, корректировать. А второй? Юго-восточный, Юго-западный, юго-восточный. То есть надо на юг. да. И путешествовать тоже желательно туда. На Ой, юго-запад вот и сейчас на вот прямо юго-восток. бальзамчика. Прямо, да, потому что всегда хочется куда-то. Мы вообще, может, в Сибири живем, хотя на юге Сибири, значит, в принципе, тоже должно быть все благоприятно. Я понимаю. Ален, а что делать-то с этим сектором? Его нужно как-то активизировать? И Как найти-то его? Что? Ну, как найти его, допустим, по компасу? найти Там по все компасу, понятно, да. Находить а только что по делать-то компасу. с ним, когда мы его нашли? Работать, спать желательно. Если, допустим, у вас нет юго-западного сектора, и вы, например, какой-нибудь одинокий мужчина, потому что в квартире без юго-западного сектора будет жить примерно, ну, такой мужчина без женщины, вот, то вам можно использовать юго-западный угол
любой комнаты. Я сейчас Вот представляю, так. сейчас все бросили смотреть утреннее шоу, барабан побежали с компасом замерять, где у меня кровать-то стоит. Чего почему-то все не получается. А вот, кстати, тоже вопрос, который многие задают фэншуй-консультантам. Где должна стоять кровать в доме? В каком Да. секторе? В полезном. То есть? Как найти? Ну, смотрите, очень индивидуальные, это все индивидуальные очень расчеты, да, потому что фэншуй-мастер что делает? Он рассчитывает карту рождения, смотрит баланс элементов, который заложен в эту карту, Ага. и уже на основе этого выставляет кровать, рабочее место, чтобы человек полностью получал эту энергию. Ту, которая полезна именно в его карту, в его дату рождения, которая будет способствовать удаче, улучшать Слушайте, здоровье. Оказывается, фэншуй это все серьезно, не так все Это просто, как целая мне наука. И казалось. очень индивидуально. Очень индивидуально. У То есть нас, примерно как настоящий гороскоп или тому подобное вещи. вы знаете, я все-таки гороскопом не занималась раньше. Я хочу сказать, что это точнее, чем гороскоп. А почему? Потому что это основано на физических расчеты по карте, они основаны на климатических температурах того места и Где того ты? района, где ты родился. В ареале обитания особи. Да, и ты когда вы рождаетесь, да, есть определенные температуры, есть определенная влажность, и у китайцев это записано все в иероглифах. Они это как-то научились делать, и все это записано в иероглифах, и этот баланс. Когда покупаешь даже что-то вот, что-то где-то меня вот накалывает, чувствую. Все понятно. В общем, когда поступать не по фэншуй, именно отсюда, видимо, идет поражение, значит, что-то не так. Но у нас все так, спасибо огромное, Спасибо что сегодня большое. нашли время, пришли к нам, и надеемся, что многое вы, наши дорогие и любимые телезрители, сегодня узнали про фэншуй, в частности, как мы с Яной. Хорошего дня! Спасибо вам.